Робот-пылесос iCleba G5 предназначен для сухой и влажной уборки напольных покрытий. Устройство продается в картонной коробке с пластиковой ручкой для переноски. В комплект поставки входят контейнер для сухой уборки, контейнер для влажной уборки, запасные боковые щеточки, запасной фильтр HEPA, запасная махровая салфетка, пульт дистанционного управления, ограничительная магнитная лента, зарядная база, адаптер питания, щетка для очистки фильтров и руководство пользователя. Корпус робота изготовлен из пластика и имеет идеально круглую форму. На верхней панели размещены 3 сенсорные кнопки управления, отвечающие за включение и запуск уборки в автоматическом режиме, возврат робота на базу и установку текущего времени и расписания уборки. На 4-значном цифровом светодиодном экране отображается текущее состояние устройства, текущее время, предупреждения и ошибки. Дополнительное информирование пользователя реализовано с помощью подсвечиваемых пиктограмм и негромких голосовых сообщений. Включите пылесос кнопкой питания сбоку. На днище робота расположены 2 контактные площадки, передний опорный поворотный ролик, боковые щеточки, 2 ведущих колеса и отсек основной щетки. Ближе к краю, сразу за бампером, расположены 3 ИК-датчика перепада высоты, благодаря которым робот может избежать падения со ступенек. Основная щетка оснащена гибкими пластиковыми ламелями, чередующимися с рядами синтетической щетины. Щетку можно легко извлечь для очистки. На боку устройства расположена клавиша, отключающая литий-ионную батарею от основных цепей устройства, и гнездо для подключения адаптера питания. Всю переднюю половину корпуса, заходя на бока, огибает подпружиненный бампер с небольшим ходом и резиновой накладкой. За бампером расположены инфракрасные датчики, помогающие роботу объезжать препятствия и реже сталкиваться с мебелью во время уборки. При сухой уборке боковые щеточки подгребают мусор к центру. Затем основная щетка подхватывает мусор с пола и отчасти закидывает его в пылесборник непосредственно, а легкий мусор переносится в пылесборник потоком воздуха. Верхняя часть пылесборника откидывается, что позволяет без труда вытряхнуть скопившийся мусор и почистить пылесборник. Для полной очистки нужно вынуть фильтр HEPA. Для влажной очистки гладких полов вместо обычного пылесборника нужно установить контейнер с емкостью для воды. На днище контейнера на липучке прикрепляется махровая салфетка из микроволокна. Перед началом уборки в контейнер заливается вода. Контейнер для влажной уборки имеет отсек для сбора пыли и мусора с выходным фильтром HEPA. Отсек извлекается из контейнера. Верхняя крышка отщелкивается, после чего можно высыпать собранный мусор. Для полной очистки нужно вытащить фильтр HEPA. Для управления роботом можно использовать пульт ДУ или мобильное устройство, например, смартфон. Для этого на мобильном устройстве нужно установить приложение iCleba G, а затем с его помощью подключить робота к сети Wi-Fi. В ручном режиме уборки направление движения робота задается с помощью кнопок пульта ДУ или в мобильном приложении. Во время сухой уборки в приложении iCleba G или кнопкой на пульте ДУ можно изменить мощность всасывания. Также в приложении можно запрограммировать уборку по расписанию. Входящая в комплект магнитная лента позволяет ограничить доступ робота во время работы в помещение или зону. Во время движения робот использует встроенный гироскоп и строит карту помещения. В автоматическом режиме робот убирает всю доступную площадь или до разряда батареи. При запуске с базы устройство возвращается на нее для зарядки аккумулятора. В режиме максимальный робот проходит доступную площадь дважды в разных направлениях. В режиме контур робот движется по периметру помещения. Для интенсивной очистки небольшой площади предназначен режим локальной уборки. В этом режиме автоматически включается повышенная мощность всасывания. Даже при работе на максимальной мощности всасывания робот не очень громкий, и находиться с ним в одном помещении вполне комфортно. Тестирование показало, что во время сухой уборки робот собирает значительную часть мусора за один проход.
Влажную протирку полов рекомендуется проводить после завершения сухой уборки помещения. Робот тщательно протирает полы махровой салфеткой, равномерно увлажняемой водой из контейнера. В приложении или кнопкой на пульте ДУ можно выбрать интенсивность увлажнения. Робот iKleba G5 позволяет проводить сухую и влажную уборку напольных покрытий с удаленным контролем процесса с помощью мобильного приложения.